С 7 по 9 июня столица Тувы станет центром притяжения ученых, исследователей, музыкантов, ценителей и поклонников Хюэмея из самых разных уголков мира. В Кызыле состоится международный симпозиум «Хюэмей. Феномен культуры народов Центральной Азии». 7 июня у нас будет открытие симпозиума и вечером проект «Симфония Хюэмей» с Красноярским симфоническим оркестром и нашими группами «Алаш», «Чиргильчин», «Одучу», «Хюэмейбит». И на второй день, 8 июня, у нас с утра начинается конкурсная часть прослушивания Хюэмейджи. И вечером, также вечером будет концерт, проект «Каргара», проект Тувинского национального оркестра. И гала-концерт 9 июня, гала-концерт, награждение будет. Мероприятия симпозиума будут направлены на развитие глубоких исследований и сохранение традиций исполнения разных приемов горлового пения. В этом году есть и изменения. У нас конкурс в этом году двух номинаций на сольном исполнении. Это профессиональные хюэмейджи и аутентичные. Аутентичные, они из районов, кто не профессионально занимается горловым пением. Работая в других сферах или, конечно же, у нас очень многие табунщики, например, очень, конечно, сильно поют горловое пение. И в двух категориях сольном исполнении и ансамблевое исполнение. Симпозиум впервые был организован в 1992 году. Тогда участие приняли более 400 человек. В итоге обладателем гран-при стал Мюнгнол Ондар, который сейчас является народным хюэмейджи Тувы и заслуженным артистом России. А последующие симпозиумы проводились с периодичностью от 3 до 5 лет. Последний прошел в 2018. В текущем же году мероприятие пройдет 8-й раз. У нас не только очный, у нас конкурс в этом году проводится, у нас и онлайн тоже проводится. Онлайн в основном с Европы, с Японии, с Америки и других стран. Они участвуют онлайн. Сейчас уже жюри работаем, слушаем, у нас идет прослушивание. И у нас в очном режиме приезжают только в основном с Китая, с внутренней Монголии и Казахстан тоже приезжает. В основном, да, еще, конечно, из России, из разных регионов, с Хакасии, с Алтая. Прослушивание у нас идет. Конечно, они подражают тувинское горловое пение, и они поют на тувинском языке, тувинские песни, частушки они исполняют. И, конечно, свое тоже они исполняют. Но мы в основном смотрим их культуру, их фольклор. Пока онлайн-регистрация открыта до 5 июня. Программа симпозиума будет состоять из 2 частей – конкурсной и научной. В последней на данный момент заявлено свыше 60 исследователей. География участников обширна – 10 стран и 10 регионов России. Хотелось бы отметить, что по итогам первого симпозиума был организован Международный научный центр Хюэмей, который в 2021 году был переименован. Также по результатам последнего симпозиума, по резолюции последнего симпозиума был переименован в Международную академию Хюэмей. По резолюции первого симпозиума была учреждена государственная награда «Народный хюэмейджи». География участников научной части симпозиума она очень обширная. Из российских городов есть Барнаул, Абакан, Ханты-Мансийск, Новосибирск, Москва и другие. Географию зарубежных участников в этом году составляют по традиции наши друзья из Японии, также Нидерланды, США, Италия есть, а также очень много участников есть в этом году будет из Китая. В этом году такой своеобразный культурный мост научный образовался именно с Китаем. По итогам работы симпозиума, получается, 30 лет, 31 даже в этом году, развивается такая молодая наука в Туве, хюэмееведение в Туве и за ее пределами хюэмееведения, где изучается хюэмей с научной точки зрения. В рамках научной части симпозиума предусмотрена работа 4 секций по разным направлениям.
Горловое пение поистине считается культурным брендом Тувы. Через Хуэмэй можно узнать о самобытной культуре, уникальной природе республики. На сегодня в Туве насчитывается свыше 1000 исполнителей горлового пения, более 3 десятков женщин хуэмэйжи и более 30 обладателей почетного звания народной хуэмэйжи Республики Тыва. Айра Садбуяна Юна Замато Чур, телеканал Тува 24.